Вы когда-нибудь замечали, как тюлени бьют себя по животу? Это не просто игра, это настоящая демонстрация силы и статуса. У них нет необходимости быть мускулистыми бойцами. Их сила в жировом слое. Толстый живот помогает не только сохранять тепло в холодных водах, но и делает их более плавучими и маневренными. Во время сна, из-за округлой формы, они могут кататься по течению, ударяясь о скалы. Чтобы избежать этого, тюлени прижимаются между камнями. А громкие удары по животу, как рев льва в воде, «Я здесь главный». Чем больше живот, тем громче звук, тем больше уважения.